Глубокая ночь опустилась на землю, спит мир, утомленный борьбой, и кажется, Бог им молитвам не внемлет. Как справиться с горькой судьбой? Нет в душах огня, нет надежды во взоре, а в сердце и тени надежд. И в мрачной щели вползает в мир горе, поправший священный рубеж. Как справиться с болью? Где сил взять, чтоб выжить? И как же не сбиться с пути, а смерть с каждым днем и страшнее, и ближе? О Боже, как дальше идти? Повсюду ненастье, надежды крушенье, а совесть и руки в крови. О, как же нуждалась земля в утешенье и нежной отцовской любви! Страх души гнетет, боль рождает бессилие, от горя земля вопьет. О, где же обещанный Богом Мессия? Когда он на землю придет? И вдруг, вопреки всем народным поверьям, взошла над планетой звезда. То Бог, разорвав путы зла и неверия, на землю послал благодать. И мир под лучами его обновился, поверил в любви торжество. И грешник, уставший в борьбе, обновился. На землю пришло Рождество. Пришло Рождество, и ликует природа, все славит величие Творца. Пришло Рождество, и ликует народы, и славится счастьем сердца. Родился Христос, Бог нас любит, как прежде, рожденный нас в веру вселил. Так пусть эта весть доброй, светлой надежды несется до края земли.